Казанского университета исполняется 100 лет со дня рождения одного из самых ярких личностей, связанных с историей вуза, Ивана Батудаева, возглавлявшего УГБИ имени Ташибанзарова в течение 19 лет с 1967 по 1986 год. Папа родился в многодетной семье. Его отец Батудаев, Башня Батудаевич, был достаточно зажиточным человеком. Это его был уже второй брак с нашей бабушкой. А бабушка Башкоева Таляша Андреева. У дедушки была водяная мельница. Дедушка очень рано умер, и бабушка осталась одна с 4 детьми. И, конечно, тогда уже достаточно тяжелые времена настали, хотя семья была очень богатейшей. Потом, когда наступил период коллективизации, конечно, совсем плохо, но к тому времени мельницы уже не было у них, продали ее раньше, видимо, и семья таким образом не попала в депрессию. Учиться начал Иван Батудаев в Кахинской начальной школе в Иркутской области, которая сегодня носит его имя, а оканчивал среднее образование уже в Бурят-Ингутах, также Осинского района. Затем немного работал в колхозе, а в октябре 1940-го, приписав к своему возрасту год, ушел в армию, где служил в кавалерийской дивизии. Началась война. Иван учился тогда в Хабаровском военном пехотном училище. Раз в неделю с друзьями они обращались с просьбами отправить их на фронт. Но как лучшего выпускника Ивана Батудаева оставили на преподавательской должности. Поэтому в боях он участвовал только на Восточном фронте, где воевал с японскими захватчиками. Иван Александрович награжден медалями за победу над Японией за боевые заслуги. После войны пришлось служить до 1947 года на Камчатке. После демобилизации капитан Батудаев мог бы поступить в любой вуз страны. Решил не уезжать из родного дома и остановил свой выбор на историческом факультете Бурят-Монгольского пединститута имени Ташибанзарова. Иван Александрович учился хорошо. Он вместо 4 лет закончил пединститут в 3 года. Причем был одним из лучших студентов. После первого курса он получал стипендию имени Сталина. Это была высшая стипендия. Ну, Иван сам занимался общественной работой. Он был членом партбюро в пединституте, а на последнем курсе он был первым заместителем секретаря партбюро. После получения высшего образования Иван Батудаев год работал директором Байкало-Кудалинской средней школы и, по оценке министерской комиссии, довольно успешно. В то время они с Алиной Александровной Панзаевой создали свою семью. И в том же году Иван Александрович был утвержден зав. Отделом райкома ВКПБ, а меньше чем через 2 года замначальника управления культурно-просветительских учреждений при Совмине Бурятии. Затем буквально через несколько месяцев лектором обкома партии. В 1956 году его рекомендовали на учебу в Академии общественных наук СССР. Будучи историком по образованию, научную работу он делал по философии. И мне представляется, наверное, наиболее хорошо отражает его характер. После аспирантуры вернулся, защитил диссертацию, вернулся в УАМД и работал в технологическом институте, заведующим кафедрой философии. И, собственно говоря, планировал, я так понимаю, как он рассказывал, да, планировал строить свою жизнь в дальнейшей науке, представлялась работа со студентами, ну и так далее. Хотя перед тем, как пойти на работу в СТИ, после возвращения из Москвы ему суждено было возглавить лекторскую группу отдела пропаганды и агитации. А через полгода кандидат философских наук Батудаев становится зав. Отделом науки, школ и культуры обкома КПСС. Это было время динамичного роста пединститута, зооветеринарный был реорганизован сельскохозяйственный институт, был открыт Восточно-Сибирский технологический и не так давно созданный библиотечный был преобразован в Институт культуры. Создание вузов, как и многое другое в образовании, решалось как раз в обкоме партии. И руководя там профильным отделом, Иван Батудаев сделал многое для развития высшей школы республики. Однако сердце его стремилось к науке.
После недолгой работы старшим преподавателем в технологическом институте его направили в сельскохозяйственный, где он был и секретарем парткома, и возглавлял кафедру философии и научного коммунизма. А тесное общение с ректором Василием Филипповым, в прошлом первым лицом республики, дало не просто богатый опыт работы в ВУЗе, но и глобальное видение проблем высшего образования. Когда в 1967 году его назначили ректором педагогического института, у коллектива особых сомнений и вопросов не было. Большинство знали, что это очень квалифицированный, организованный, мудрый, в то же время дальновидный руководитель. Если смотреть с сегодняшней позиции, то надо сказать, что Иван Александрович заложил очень серьезную основу для будущего Бурятского государственного университета. Уже тогда это был центр интеллигенции, науки и культуры Бурятии. Выпускники БГПИ работали не только в школах, но и во всех сферах республики. В 1967 году в этих стенах очно и заочно обучались более 4000 студентов. ВУЗ располагал 3 общежитиями на 1085 мест. При этом ощущалась и нехватка учебных площадей. Укреплением материальной базы БГПИ, в числе всего прочего, занялся Иван Александрович. Ректорство Ивана Александровича пришел, наверное, на самые трудные, с одной стороны, годы. Именно в это время под его руководством была создана фактически основная материальная база нашего университета. Главный учебный корпус на 1400 мест, это наши общежития номер 4, номер 5, которые и сейчас, наверное, являются современными. И, конечно, вклад его и в развитие создания спортивной базы, это оздоровительный спортивный лагерь на Щучьем озере, это лыжная база в Орешково, это агробиостанция, то есть вот это ключевые такие инфраструктурные сооружения, которые были созданы в его период, они сегодня, конечно же, составляют основу нашего Бурятского университета. Строительство главного корпуса БГУ стартовало в 1970 году. С тех пор утро Ивана Александровича всегда начиналось с его посещения и планерки со строителями. А в разгар возведения такого масштабного объекта ректор поставил вопрос еще и о необходимости новых корпусов общежитий. Тогда на месте этих 2 зданий по улице Рабочей, сейчас Сухобатора, располагались аптека, гараж, пожарное депо, клуб водников и пара двухэтажных жилых домов. Но все многочисленные трудности в организации дополнительных 880 мест для проживания обучающихся преодолевались. Объект был долгостроен, как и главный корпус в наше советское время. Многие объекты долго строились, и потом кончалось финансирование, пока возобновлялось. И эта строительная организация особо не была заинтересована. И вот Иван Александрович, чтобы ускорить строительство, он как методом народной стройки привлекал студентов туда. Конечно, мы работали бесплатно, за обедом, так скажем, нас кормили, какие-то деньги выделяли, никакой зарплаты, ничего не было. В те годы агробиостанция находилась на левом подтапливаемом берегу Серенги, поэтому она переехала в поселок Орешково. Там же, кроме лабораторных корпусов, была построена и оборудована лыжная база. А на озере Щучьем создан институтский спортивно-оздоровительный комплекс. За 10 лет площадь учебного заведения увеличилась в 3 раза. Техническое оснащение кабинетов и лабораторий охватывало уже 40% от их общего числа. Обогащался библиотечный фонд, совершенствовался и учебный процесс. Иван Александрович уделял особое внимание новым методам подготовки будущих учителей. Между тем сам старался заниматься преподаванием. Иван Александрович, вообще я бы сказала, что он человек очень чуткий, очень внимательный при своей занятости, ведь он еще и преподавательскую работу вел. Он был прекрасным лектором, он был, я помню, на обзорных лекциях он читал на лекции по философии. Он читал, вот, знаете, от души, от сердца. Воспитанию студентов также уделялось немало усилий. Работало множество кружков, секций, гремел на всю страну ставший народным ансамбль песни и танца «Байкальские волны». Проводились конференции, диспуты. Учебный год начинался на полях, а 3-й трудовой семестр – в студотрядах. Ректорат просил активнее работать с молодежью и по исследовательским разработкам. Но в первую очередь Иван Батудаев стимулировал научную деятельность профессорско-преподавательского состава.
Потом я 2 года была соискателем. Меня взял к себе как руководитель Михаил Трофимович Баранов, автор учебника «Русский язык», по которому сегодня занимаются. Он был моим руководителем. Я считаю, что это большая честь, опять же, благодаря Ивану Александровичу. Через 2 года мне дали годичную аспирантуру, и на протяжении вот этих лет никогда со стороны Ивана Александровича не было возражения, а мне нужно было ездить на стажировки, в командировки, на работу в библиотеке, на курсы повышения квалификации. Не забывал профессор Батудаев и о постоянном самосовершенствовании, воплощая в жизнь, несмотря на свою колоссальную загруженность, свои планы по научной деятельности. Ну и сам Иван Александрович написал 50 работ научных, в том числе 2 монографии, что для ректора важно, потому что ректор, ну, понятно, что большая часть времени в основном занята организацией деятельности вуза, но Иван Александрович вот как бы совмещал, старался не отставать и писал статьи. У него много статей посвящено совершенствованию учебного процесса, подготовке учителей для сельских школ. Когда Иван Батудаев вступил в должность ректора, в БГБ имени Дожибанзарова трудились 224 преподавателя. Из них только 60 имели степень кандидата наук. Не было ни доцентов, ни профессоров. К 1985 году из 335 преподавателей больше половины имели учетную степень и звание. Благодаря его стараниям более 150 докторов кандидатов получили звания, защитили степени в различных институтах, в вузах страны, в аспирантуре, докторантуре. И это, наверное, действительно очень большой вклад в кадровую политику. И надо сказать, что, наверное, главное достижение то, что в 80-х годах наш пединститут занимал по этому показателю, по кадровому составу, одну из лидирующих позиций среди всех 24 педвузов Сибири и Дальнего Востока. Заслуженное уважение и авторитет к себе Иван Александрович снискал как в родном коллективе, так и у всех, с кем ему доводилось работать. Он неоднократно поощрялся правительственными наградами. Ему были присвоены почетные звания заслуженного деятеля науки Бурятии и заслуженного учителя школы республики. Он избирался членом Бурятского обкома КПСС и депутатом Верховного Совета Республики. Был также депутатом Улан-Удэнского горкома партии и горсовета. В период его деятельности Бурятский государственный педагогический институт добился такого признания, что его наградили орденом Знак почета. Единственный вуз среди вузов республики награжден орденом, и это было отмечено за выдающиеся достижения и развитие материальной базы, организацию учебного процесса, научно-исследовательской работы, культурной, массовой и спортивной. В тот же период Иван Александрович был награжден редким сегодняшним меркам орденом Октябрьской революции. Помимо него были другие награды. Достичь таких результатов Ивану Батудаеву помогли его трудоспособность, настойчивость и всеми подчеркиваемая системность мышления, а также такие деловые качества, как организованность, собранность, пунктуальность и немало добрых черт характера, располагающих к нему окружающих людей. Стихи монгольского поэта Жандарова, на мой взгляд, очень хорошо характеризуют его личность. Мои мысли, мои желания там, на вершине перевала, мечтаю с вершины звездой сверкнуть и ласковым алым цветом сердца людей обогреть. Иван Александрович был наделен от природы, от своего рода, родителями, внутренним светом доброты и порядочности, интеллекта, интеллигентности, воли и мужества. Главной опорой в жизни Ивана Александровича более полувека была Лассалина Александровна, которая, окончив также пединститут, затем преподавала в БГПИ имени Дожибанзарова на кафедре русского языка и была награждена знаком «Отличник народного просвещения».
Значит, по своему характеру мама была очень таким человеком требовательным, дисциплинированным, и я думаю, что это, конечно, очень помогало в этой работе, что жена поддерживала какие-то дела, принимала, да, и нужды чаяния. В жизни папа был человеком очень открытым, таким дружелюбным, честным и всегда готовым прийти на помощь. Они оба очень любили своих внуков. У нас сын старшей сестры назван в честь папы Ивана. Значит, у меня растет внучка Василина. Прекрасно воспитав дочерей Лидию и Татьяну, супруги Батудаевы успели повлиять на воспитание 3 внуков, которых они очень любили и даже немного баловали. Я сказала, на внуков педагогика не распространяется. Все, значит, после этого многие, значит, его цитируют это его выражение. На внуков он производил, конечно, очень такое хорошее впечатление, они очень уважали, очень любили. Вот наш сын всегда говорит, деда, он такой всегда хорошо одет, очень аккуратный, как-то он запомнил, хотя был маленьким мальчиком тогда, но тем не менее обратил внимание, что он очень не то, что прям специально следит за собой, да, а вот все-таки в нем это сохранялось, и офицерская выучка, и внутренняя культура. Был примером Иван Александрович и для своего зятя. Что еще я могу вспомнить о нем как о человеке, то есть это, можно, наверное, сказать одним словом, он не любил. Своего зятя он не любил. Поэтому к этому трудно что-то добавить, и как-то там еще. Он любил меня как зятя, как можно сказать, дочери. Заботясь о семье, как личной, так и трудовой, Иван Батудаев нередко забывал про себя и свое здоровье. Он перенес на ногах, даже не обратив внимания, первый инфаркт. Близкие узнали от врача о рубце на сердце только после пережитого им 2-го сердечного удара. Но и позже он плодотворно проводил каждый прожитый им день. До последних буквально дней своих он был, конечно, мне опорой, таким, может быть, наверное, соратником во всех делах. После ухода из ВКПИ имени Даши Ванзарова Иван Александрович работал в сельхозакадемии, но позже вернулся в родной вуз и был удостоен звания «Заслуженный работник Высшей школы Российской Федерации». Деда был и остается для меня главным жизненным ориентиром. И всякий раз, когда мне приходится принимать какое-то важное решение, я всегда задумываюсь, что бы сказал дед, что бы он мне посоветовал. И несмотря на то, что прошло уже больше 20 лет, деда по-прежнему со мной. Сейчас имя Батудаева носит одна из аудиторий в главном корпусе Бурятского государственного университета имени Даши Ванзарова. Там же открыта мемориальная доска. Ему также посвящаются научные конференции. И это главное, ведь человек жив, пока мы помнят.
Байкальские волны. Добрый день, дорогие гости! Мы рады приветствовать вас на торжественном собрании общественности, посвященном столетию со дня рождения Ивана Александровича Батудаева, ректора Бурятского государственного педагогического института имени Даржи Банзарова с 1967 по 1986 годы. Дорогие друзья, под ваши бурные аплодисменты мы приглашаем президиум собрания занять свои почетные места на сцене. Алдар Валерьевич Дамдинов, кандидат исторических наук, доцент, ректор Бурятского государственного университета имени Даржи Банзарова. Иван Иосифович Осинский, доктор философских наук, профессор. Нина Жамсуевна Дакбаева, доктор педагогических наук, профессор, директор педагогического института имени Даржи Банзарова. И мы приглашаем под ваши бурные аплодисменты Батоева Николая Васильевича, доктора химических наук, профессора биоорганической химии, главного научного сотрудника Института биомедицинской химии, проректора по научной работе БГПИ. Дорогие друзья, 2022 год стал юбилейным для нашего университета. За 90 лет вуз прошел долгий путь становления от агропедагогического до первого классического университета Республики Бурятия. За это десятилетие БГУ подготовил свыше 100 тысяч квалифицированных специалистов, которые внесли и продолжают вносить заметный вклад в развитие практически всех отраслей просвещения и экономики страны. Для приветственного слова и церемонии награждения мы приглашаем ректора Бурятского государственного университета имени Даржи Банзарова, кандидата исторических наук, доцента Алдара Валерьевича Дамдинова. Дорогие друзья, студенты, ветераны, родственники Ивана Александровича Батудаева. Я думаю, что сегодня действительно очень важное событие в истории нашего университета, нашего института. Мы отмечаем сегодня юбилей Ивана Александровича, человека, действительно, поистине внесшего большой вклад в развитие Бурятского государственного педагогического института имени Даржи Банзарова, Бурятского государственного университета. Этот год особый для университета. Мы отмечаем с вами 90-летний юбилей. И надо отметить, что вообще вот этот год, он богат на юбилеи. Буквально в прошлом году юбилейный старт дал Бурятская государственная сельхозакадемия. 90 лет. Мы все знаете, что мы фактически из одного приказа выросший агропединститут. В 1932 году был организован уже наш институт в январе месяце. И летом этого года 60-летний юбилей отмечал Восточно-Сибирский государственный университет технологий и управления. И вот так получилось, что наш уважаемый Иван Александрович поработал во всех этих учебных заведениях. Это, наверное, тоже является одним из таких вот проявлений его таланта, его организаторских качеств. И, конечно, сегодня мы посмотрели фильм замечательный о его жизни, о его деятельности. И мы должны всегда помнить, конечно, откуда наша история, откуда истоки. Это, наверное, прежде всего важно не только для ветеранов действующих, для преподавателей, но прежде всего для студентов, с тем, чтобы они осознавали, в каком институте, в каком университете учатся, какие были преподаватели, какие были организаторы того времени. Вот, каждый день, наверное, студенты проходят по главному корпусу и мало, наверное, удаются о том, что как это все создавалось. Теперь вы знаете, ребята, как это все происходило, и, наверное, еще с большим уважением нужно относиться к той инфраструктуре, которая создается действительно десятилетиями и вкладом людей, организаторов. Вот Иван Александрович действительно человек, который очень многое вложил. Ну и важно, наверное, еще и в отношении коллег, здесь присутствуют наши ветераны, те люди, которые вместе работали с Иваном Александровичем, те люди, которые учились в этот период.
И действительно, расцвет, наверное, Бурятского государственного педагогического института имени Доржибанзарова приходился именно на эти годы, на 60-е, 70-е, 80-е годы. И не случайно именно Бурятский государственный педагогический институт имени Доржибанзарова занимал ведущие позиции в тот период. Не раз являлся победителем всесоюзных соревнований, не раз вручались передовое знамя. Есть одна фотография, где Андрей Евгеньевич Бодобоев лично вручает Ивану Александровичу это знамя. Ну и вот, как Степан Ильич подчеркнул, на самом деле, конечно же, получение высокой награды, знак ордена почета, на тот период это была одна из высоких наград, которые награждались предприятия, удостоился наш пединститут в 1982 году. Думаю, что сегодня будет несколько докладов озвучено о его жизни и деятельности, будет много сказано, но сегодня я бы хотел еще раз всех нас, наверное, поздравить с этим знаменательным событием. Все прекрасно понимают, наверное, да, что Иван Александрович специально прибавил себе год, чтобы уйти на фронт. Он ветеран Великой Отечественной войны, поэтому мы празднуем столетний юбилей именно сегодня, хотя родился по документам он в 1921 году. Но это еще раз подчеркивает его такая воспитательная, наверное, его деятельность. Поэтому, уважаемые коллеги, давайте еще раз поаплодируем семье Ивана Александровича, которые присутствуют здесь, все ветеранам, всем людям, которые создавали этот период истории. Дарья Валерьевич, мы просим вас остаться для церемонии награждения и под ваши бурные аплодисменты. Памятной медалью 90-летия БГПИ БГУ имени Доржибанзарова награждается Цыденов Александр Дамдинович, проректор по административно-хозяйственной части, который работал вместе с Иваном Александровичем Потудаевым. Громче, громче. Памятная медаль 90-летия БГПИ БГУ имени Доржибанзарова. И такой же памятной медалью мы награждаем Николая Васильевича Батоева. С 1997 по 2004 годы Николай Васильевич работал заведующим кафедрой органической химии, деканом химического факультета, проректором по научной работе БГУ. Спасибо, Андрей Валерьевич. И позвольте пригласить с приветственным словом председателя Комитета Народного хурала Республики Бурятия по социальной политике Игоря Васильевича Марковца и министра образования и науки Республики Бурятия Валерия Анатольевича Позднякова. Уважаемые друзья, дорогие наши ветераны, уважаемые сотрудники, работники Бурятского педагогического университета, уважаемый Алдар Валерьевич, ну и, конечно, наши любимые студенты, аспиранты, все, кто работает в Бурятском государственном университете. На самом деле очень важный и торжественный день. Сегодня мы не просто празднуем День великого человека, прошедшего через все испытания и доказавший, что в жизни можно добиться всего. Но только вдумайтесь, ребята, в 1947 году Иван Александрович поступил на факультет БКПИ, и уже в 1967, через 20 лет, он стал ректором этого университета. С отличием закончил, то есть отучился, и через 15 лет уже стал ректором. То есть как трудился этот человек, как трудилось это вообще поколение фронтовиков, поколение тех людей, которые подняли страну из разрухи, которые победили самого жестокого врага, подняли страну из разрухи, сделали так, что сейчас мы живем с вами в прекрасной стране и прекрасной республике Бурятия. Сейчас вот я ехал, как раз проезжал мимо нашего оперного театра и еще раз, так для себя отметил, потому что приходится ездить по разным городам, отметил, какой у нас классный, красивый
театр. То есть это достижение, опять же, тоже вот этого поколения людей, великих людей, которые трудились, работали от всего сердца, от всей души. Поэтому я от имени Народного хурала, от имени председателя Народного хурала Владимира Анатольевича Павлова хочу поблагодарить Бурятский государственный университет прежде всего за эту память о тех людях, которые, ну, на самом деле, выдающиеся люди, скромные при жизни, никогда не просившие себе никаких наград и сделавшие все, чтобы наша страна была великой. И, конечно, поздравить вас с этим событием, как любимая наша альма-матер, 90 лет, через 10 лет уже будет столетие, и мы будем праздновать здесь. И поздравить с праздником, поздравить и пожелать всего самого лучшего выдающемуся коллективу Бурятского государственного университета, счастья, здоровья, всего самого лучшего, творческого такого вдохновения, новых побед, новых достижений, чтобы память о наших великих людях была через века, и чтобы наш любимый университет процветал и прославлял нашу родину, Малую Бурятию и Россию. С праздником, друзья! Добрый день, хочу всех приветствовать от лица Министерства образования и науки Республики Бурятия. Сегодня у нас в череде многочисленных праздников этого года юбилей Ивана Александровича Батудаева. Мы буквально недавно, действительно, Алдар Валерьевич сказал, ну, не недавно, мы на протяжении всего этого года отмечаем 90-летний юбилей нашего университета. И вот в череде многочисленных праздников вот этот день занимает особое место. Мне удалось, но я считаю, что повезло в этой жизни, что удалось лично пообщаться с Иваном Александровичем Батудаевым. Это общение произвело на меня неизгладимое впечатление, так что я просто, ну вот, запомнил на всю жизнь. И когда получил приглашение принять участие в сегодняшнем мероприятии, я обрадовался, отменил все остальные дела и пришел сюда. Иван Александрович, почему мне повезло, я говорю, был председателем комиссии, когда я сдавал кандидатский экзамен по философии в Бурятской государственной сельскохозяйственной академии. И тогда я впервые, я больше не к экзамену готовился, я больше готовился к тому, кто будет принимать этот экзамен. Я изучил биографию Ивана Александровича, и когда пришел, так получилось, что я сдавал первый, Иван Александрович тоже пришел из членов комиссии первый, и вот мы сидели с ним вдвоем, и, собственно говоря, это был не экзамен, это была хорошая такая беседа. И вот поэтому человек, который обладает такой внутренней силой, такой эрудицией, так умеет говорить, высказывать свои мысли, мнения, ну вот действительно на меня это произвело неизгладимое впечатление. Поэтому я очень рад присутствовать сегодня на этом юбилее. Хочу пожелать всем присутствующим здоровья, счастья, успехов в работе и всех благ. Спасибо. Спасибо, Игорь Васильевич, Валерий Анатольевич. Спасибо за теплые слова. Да, мы под аплодисменты провожаем почетных гостей, выпускников. И переходим к пленарной части нашего собрания. И с большим удовольствием и почетом разрешите пригласить доктора философских наук, профессора Ивана Иосифовича Осинского с докладом «Из поколения Созидателей». Уважаемые участники торжественного собрания, сегодня у нас действительно большой важный день. Сегодня исполнилось 100 лет со дня рождения человека, который внес большой вклад в развитие Бурятского государственного университета, в развитие образования, науки, культуры нашей республики. Родился он в Улусе Каха, Осинского аймака Иркутской области в семье Башина Батудаевича Батудаева и Таляши Андреевны Башкуевой. Выходец из трудовой крестьянской семьи, Иван с 7 класса начал работать в колхозе имени Карла Маркса. После окончания средней школы
с отличием. Он был призван в армию. Кстати, очень хотел идти в армию, не мог, так сказать, дождаться, когда вызовут военкомат. Службу проходил в Приморском крае и в Петропавловске на Камчатке. В августе 1945 года в составе первой Дальневосточной армии в должности командира взвода Иван Александрович Батудаев принимает участие в разгроме Квантунской армии. Был ранен в бою осколком в ногу. В 1947 году демобилизованный капитан Батудаев после 7 лет службы в армии поступил в Бурятский педагогический институт на исторический факультет. Незаурядные способности, целеустремленность, работоспособность позволили ему на год раньше закончить институт и получить диплом с отличием. По распределению он был направлен в Байкало-Кударинскую среднюю школу, директором школы. В августе в школе он поработал год, школа за год существенно изменилась. Комиссия, которая проверяла через год эту школу, пришла к выводу, что школа стала неузнаваемой. Нету не посещающих школу учеников. Школа заметно выросла в образовательном плане, повысилась успеваемость. И были планы дальше продолжать работу в этой школе. Но в августе 1951 года он был назначен заведующим отделом Байкало-Кударинского райкома партии. В январе 1953 года новое назначение заместителем начальника управления культурно-просветительных учреждений при Совете министров республики, а через полгода становится лектором лекторской группы обкома партии. В 1956 году он поступает в аспирантуру Академии общественных наук при ЦК КПСС. В общем-то, его мечта была продолжать учебу, учиться дальше. Он спустя 3 года справился с программой Академии, написал кандидатскую диссертацию и ее успешно защитил в Институте философии Академии наук РАН. Диссертация была посвящена проблемам марксизма и реформизма в отношении революции и реформы. В то время подобная проблема очень активно обсуждалась в мировом коммунистическом рабочем движении. И те задачи, те проблемы, которые решал Иван Александрович, они пригодились для практиков, для тех, кто занимался вопросами развития, активизации рабочего движения. После 3 лет учебы в академии он направляется или работает заведующим отделом школ науки и культуры областного комитета партии. С образованием в 1963 году в Бурятской сельскохозяйственной академии кафедры философии и научного коммунизма он по просьбе ректора этой академии Василия Родионовича Филиппова командируется, то есть направляется обкомом партии для заведования этой кафедрой. И это было в 1953 году.
в 1963 году, в 1964 году Иван Александрович избирается секретарем парткома Академии, института. В 1967 году, 30 октября, Иван Александрович Батугаев был назначен ректором Бурятского пединститута. Надо сказать, что в коллективе нового ректора встретили очень доброжелательно. Многие знали Ивана Александровича. Иван Александрович знал многих преподавателей, бывал на собрании раньше в пединституте. И я в то время был секретарем с 1964 года, секретарем партийного бюро института. И мы продолжали, в общем-то, работать для того, чтобы Иван Александрович точнее, быстрее вошел в коллектив, решал его проблемы квалифицированно. Был на общем собрании партийном, он был избран членом партийного бюро пединститута. Это имело важное значение и для ректора, и для коллектива пединститута. Это был 50-летие было октября. Подводили итоги соревнования в республике, в городе. И надо сказать, что Бурятский пединститут вышел победителем в этом соревновании. Бурятскому пединституту было присуждено и передано на вечное хранение памятное красное знамя Улан-Удэнского горкома КПСС и исполкома депутатов трудящихся. Это было знаковое событие. И надо сказать, что к этому юбилею Министерство просвещения Российской Федерации прислало почетную грамоту за работу пединститута к этой дате. Надо отметить, что в институте обучалось в это время более 4 тысяч студентов. Трудилось, как уже здесь было сказано, 224 преподавателя. Из них 60 имели степень кандидата наук. Правда, вот в этот юбилейный год случился прорыв такой. Первая была защищена докторская диссертация. Историк Никифор Петрович Ягунов в 1967 году успешно в Москве защитил докторскую диссертацию. Я помню, когда встречали Никифора Петровича, выезжали в аэропорт, как космонавт, в пединституте был накрыт стол, и сразу с борта, так сказать, за стол, и сразу поздравления, и такое было замечательное торжество. Правда, уже на рубеже 60-х, 70-х годов уже 4 человека стало докторами наук. Так что приход Ивана Александровича совпал с таким знаменательным, интересным событием. Ну, надо сказать, что пединститут – это старейший вуз нашей республики с богатыми традициями. Он позиционировал как один из главных центров интеллигенции, науки, культуры республики. Преподаватели и студенты гордились своим вузом. В такой располагающей, доброжелательной атмосфере ректор приступил к работе, к выполнению своих обязанностей. В этой должности он трудился около 20 лет. Около 20 лет. Здесь в полной мере проявились его глубокие знания, профессионализм, организаторский талант, высокие личностные качества.
За эти годы кардинальным образом обновилась материальная база вуза. Благодаря усилиям ректора, поддержанным руководством республики, был построен главный учебный корпус на 1400 посадочных мест. Вот корпус, в котором мы сегодня находимся. 2 студенческих общежития на 888 мест. Строительству предшествовала огромная работа по сносу стоявших там 6 длинных полусгнивших бараков. Надо было дать людям жилье. Поэтому ректор почти каждый день ходил в горсовет. Горсовет находился на площади Революции. Председатель Каволов, по-моему, туда был. Председателю совета просил дать новое жилье кому-то. И это действительно был процесс достаточно длительным. Надо отметить, что вот на этом месте, уже с другой стороны, было пожарное депо, Плотников, была аптека, поликлиника. В то же время были построены агробиографическая станция с лабораториями и складскими помещениями, спортивно-оздоровительный лагерь на озере Щучье, спортивно-лыжная база в поселке Орешково. Было начато строительство столовой на 510 посадочных мест. Особая забота проявлялась руководителем вуза подготовке профессорско-преподавательских кафедр. Он прекрасно знал, что от уровня научной квалификации преподавателей зависит качество выпускаемых ими учителей, вклад развития науки. Для этого использовались возможности аспирантуры, докторантуры, институты повышения квалификации и многое другое. Благодаря этому в те годы было подготовлено более 150 докторов наук, профессоров, кандидатов, доцентов. В конце 80-х годов по удельному весу докторов и кандидатов Бурятский пединститут имел самый высокий показатель среди 24 педвузов Сибири и Дальнего Востока. Предметом повседневной заботы профессора Ивана Александровича Батудаева явилось развитие научных исследований. Вплоть до середины 70-х годов научная работа в институте страдала много и мелкотемностью. Это естественно, потому что аспиранты, преподаватели проходили подготовку в различных курсах, писали там диссертации, и каждый приходил со своей темой. Поэтому на кафедрах создавалась ситуация, когда столько тем, столько преподавателей. Конечно, нужно было укрупнять темы, нужно было комплексные темы разрабатывать, что и делалось Иваном Александровичем и людьми, которые были с ним связаны. И надо сказать, что учеными вуза за относительно короткий срок были достигнуты внушительные результаты исследований проблемы охраны окружающей, охрана и рациональное использование природных ресурсов Байкальского региона, физики твердого тела, истории, этнологии, социальной структуры, интеллигенции, филологии, фольклористики, образования, педагогики. Институт стал местом проведения крупных научных конференций. Надо отметить, что ректор был не только опытным организатором вузовской науки, но и активным исследователем.
им написано и опубликовано, уже это называлось, цифра более 50 научных работ, в том числе 2 монографии. Первая называлась «Марксизм и реформизм» о революции и реформе. Это была диссертация, которая успешно защитилась, как я уже сказал, в 1960 году, а спустя несколько лет она была издана в виде монографии. В 1970-е и 80-е годы он активно включается в изучение проблем вузовского коллектива, что имело большое практическое значение в то время. В 1977 году вышла его обобщающая работа «Вузовский коллектив и современность. Опыт, проблемы, суждения». По инициативе Ивана Александровича и под его руководством в институте в течение ряда лет коллективно осуществлялось исследование темы формирования профессионально-педагогической направленности учебно-воспитательного процесса в педагогическом вузе, в котором принимали участие около половины преподавателей института. Результаты исследования нашли свое отражение в подготовленных и изданных монографиях, учебных пособиях, статьях. Кроме того, по данной теме на базе Бурятского пединститута была проведена всероссийская научная конференция. В ее работе участвовало 340 человек, представлявших многие вузовские научные центры страны. Как ректор Иван Александрович обладал ценным качеством, умение вести коллектив, увлечь его, держать в состоянии постоянного поиска, интеллектуального напряжения. Преподаватели тех лет помнят, с какой интенсивностью, энтузиазмом, соревнуясь друг с другом, факультеты, кафедры занимались техническим переоснащением учебного научного процесса. В результате были созданы внутривузовский телецентр, обсерватория, станция наблюдения искусственных спутников, внутривузовский оборудованы современной техникой аудитории, лаборатории. За годы ректором Батунаева Бурятский государственный педагогический институт из относительно небольшого периферийного института превратился в крупный современный вуз первой категории, в один из лучших пединститутов России. Он неоднократно становился победителем в социалистическом соревновании пединститута Российской Федерации, а в 1982 году был награжден орденом «Знак почета». Профессор Батунаев был известен в республике и своей активной общественной деятельностью. Он избирался членом Бурятского обкома КПСС, депутатом Верховного Совета Республики, членом Улан-Удэнского горкома партии, депутатом Горсовета. За ратные и трудовые подвиги Иван Александрович Батунаев награжден орденами Отечественной войны, Трудового Красного Знамени, орденом «Знак почета», многими медалями. Ему было присвоено почетное звание заслуженного деятеля науки Бурятии и заслуженного учителя школы республики. На стене главного учебного корпуса Бурятского государственного университета установлена мемориальная доска, на которой высечены слова
здесь работал ректором ПГПИ с 1967 по 1986 год, видный деятель науки и образования Российской Федерации профессор Иван Александрович Батулаев. Согласно решению ученого совета университета, 1 раз в 2 года в университете будут проводиться батудаевские чтения. Ежегодно 2 лучшим студентам присуждаться стипендии имени Батудаева. На родине Ивана Александровича в Осинском районе, в Кахинской школе, что в селе Кокта, присвоено имя профессора Батудаева. Труд Ивана Александровича Батудаева заметный след на благодатной земле Бурятии. И позвольте несколько слов сказать о семье Ивана Александровича. Иван Александрович был прекрасным семьянином, супругой Лосавиной Александровной, которую он встретил еще в студенческие годы. Иван Александрович прожил в любви и согласии 50 лет. Лосавина Александровна после окончания пединститута работала учителем в интернате номер 1, а с 1961 года преподавателем кафедры русского языка в нашем пединституте, отличник народного просвещения. У Ивана Александровича и Лосавины Александровны 2 дочери, Лидия и Татьяна. Старшая дочь Лидия Ивановна в 1972 году окончила экономический факультет Московского государственного университета имени Ломоносова, защитила диссертацию по экономике, доцент. Работает в настоящее время в Российской экономической академии имени Плеханова. Ее муж Николай Васильевич Батуев, доктор химических наук, профессор, с 1998 по 2004 год работал проректором Бурятского государственного университета. Ныне заведующий лабораторией биомедицинской химии Российской академии медицинских наук, академик Раев. Мы, кстати, с Николаем Васильевичем как-то съездили на родину Ивана Александровича, побывали в доме, где он жил, в школе, где трудился. Вот в результате удалось написать книгу, посвященную Ивану Александровичу. Может быть, видели, она на выставке у нас имеется. Младшая дочь Татьяна Ивановна окончила 2-й Московский медицинский институт, защитила диссертацию, доцент, трудится в нашем университете, заведует внуки пошли по стопам родителей, пожелаем им успехов. Вот сегодня коллектив Бурятского государственного университета продолжает и развивает лучшие традиции, заложенные в Бурятском педагогическом институте под руководством его ректора Ивана Александровича Батулаева. Об этом, о том, что традиции эти продолжаются и используются, свидетельствует и то, что как развивается наш вуз. Он сегодня является классическим университетом, Бурятский государственный университет, и это университет имени Даржи Банзарова. Имеются достаточно весомые успехи во всех сферах жизнедеятельности вуза. Спасибо за внимание. Спасибо, Иван Иосифович. Достаточно поколения Созидателя, я думаю, еще раз можно подарить овации.
очень подробный, содержательный доклад. Мы продолжаем. Да, конечно. Уважаемые коллеги хорошо знают, но, дорогие студенты, Ивану Иосифовичу на будущий год 90 лет. Да, действительно, Иван Иосифович – это легенда нашего университета. И я, будучи сам студентом, всегда здоровался с человеком. И, будучи на первом курсе, я даже не знал, кто это, но у меня всегда само вырвало «Здравствуйте, как у вас дела?». Потом я понял, действительно. Да. Но мы продолжаем наше пленарное заседание и приглашаем доктора педагогических наук, профессора Нина Жамсовна Дагбаева с докладом «Подготовка педагогических кадров в БГПИ имени Доржи Банзарова в 60-е годы». Нина Жамсовна, пожалуйста. Добрый день, уважаемые участники конференции, дорогие преподаватели, студенты, земляки, почетные гости. Я бы хотела осветить вопрос подготовки педагогических кадров в годы, когда ректором являлся Иван Александрович Батудаев. И когда я смотрела материалы, обнаруживаешь, что очень многое повторяется. Те явления, события, которые имели место в те годы, и та проблематика, которая казалась актуальной 40 лет назад, становится в полный рост и сегодня. Ну, чтобы понять немножко, какие задачи стояли в начале 60-х годов, то надо обратиться к программе 22-го съезда КПСС, когда была принята программа в области идеологии, образования, воспитания. И, что очень важно, именно в начале 60-х был взят курс на всеобщее среднее образование. Всеобщее среднее образование в послевоенные годы. И что потребовало, естественно, подготовки учительских кадров. И наш Бурят-Монгольский государственный педагогический институт имени Доржи Банзарова был переименован в Бурятский государственный педагогический институт и повысился статус руководителей вуза. Директор стал называться ректором и заместители проректорами. В 1967 году, как уже было сказано, был назначен ректором Батудаев Иван Александрович. Поскольку потребность в учительских кадрах возрастала, и нужно было для школы учителей самых разных предметов, у нас в ВУЗе открывались новые факультеты. В частности, в 1960 году был открыт факультет физического воспитания и через 3 года факультет иностранных языков с 3 отделениями: немецкий, английский и французский. И что очень примечательно, в одно время образовались эти факультеты, и поскольку мы потом учились в 70-80-е годы, именно студенты этих 2 факультетов образовывали семьи. У нас в группе 5 семей этих 2 факультетов. Такая же участь постигла, по-моему, в последующем еще 2 новых факультета. Индустриально-педагогический факультет, ИПФ, такую аббревиатуру помните, да? И ФНК, факультет начальных классов. Но они находились в одном корпусе, учились, что тоже приводило к такой тесной дружбе наших студентов. Таким образом, во время руководства институтом Иваном Александровичем у нас было 7 факультетов, 13 специальностей, и готовились учителя для школы республики. Об успехе в этом деле, наверное, говорит тот факт, что в 1977 году ректор был приглашен на заседание коллегии Министерства просвещения РСФСР с докладом о работе Бурятского пединститута по совершенствованию подготовки сельского учителя. К тому времени в Бурятии уже было
свыше 700 общеобразовательных школ, в которых училось 116 тысяч учащихся. Ну, уже Иван Иосифович говорил, что особой заботой Ивана Александровича была работа с кадрами, с подготовкой кандидатов, докторов наук. Многие выезжали для стажировки и последующего обучения в города Томск, Красноярск, Москва, Питер, ну тогда, конечно, Ленинград. И по остепененности тогда вот наш вуз занимал одно из лидирующих мест. Что касается вот студенческого сообщества, оно тоже возрастало. И если в течение 10 послевоенных лет уже пединститут выпустил более 2000 студентов, а в 1984 году уже обучалось более 7000 студентов. По-моему, Иван Иосифович в те годы были проректором по научной работе, да? И тогда была такая общая тема. Старались именно в области образования и педагогики делать такие совместные темы, которые могли бы объединять все кафедры. И такая тема была совместная деятельность школы, семьи, производственных коллективов и общественности по трудовой, политехнической подготовке и профориентации сельских школьников. Руководителем как раз был Иван Александрович. И в 1985 году была такая проведена всероссийская конференция. И вот я получила приглашение, подписанное Иваном Иосифовичем, на этой конференции, будучи учителем сельской школы. Была безмерно горда. И Иван Иосифович переводил на пленарном заседании меня пример, как пример взаимодействия вуза и общеобразовательных школ. И вот в 1979 году приказом Министерства просвещения Бурятский институт, пединститут был отнесен к вузам высшей категории, что явилось признанием достижений его коллектива. И вот сегодня, посмотрите, такая же задача тоже стала в полный рост, укрепление взаимодействия с общеобразовательными школами для усиления профориентационной школы. Вы в курсе, что недавно вот мы создали сетевой университетский образовательный округ, который с сентября месяца достаточно активно начал свою работу. Членами вот этого округа стали почти все школы всех районов нашей республики. И мы провели уже 2 крупных мероприятия. Это университетские субботы, когда более 1000 учащихся всех школ республики приняли участие. И на осенних каникулах провели умные каникулы, когда выпускники школ могли принять участие в работе многих факультетов и институтов. Что касается науки, конечно, очень важным было издание своих материалов. Тогда они назывались у нас, Иван Иосифович, ученые записки. Да? За эти годы было опубликовано очень много литературы в помощь как раз общеобразовательным учреждениям. Вот здесь я просто хотела показать, когда кафедра педагогики, она была сначала кафедра педагогики и психологии, потом отдельно кафедра педагогики, вот ее в свое время возглавляла Надежда Никитична Буланова, она была моим научным руководителем дипломной работы, Геннадий Сергеевич Мамонов, вот мы его юбилей тоже будем в декабре отмечать семинаром большим научным. Николай Константинович Елаев, вы помните, наш ветеран, фронтовик, который работал на кафедре. Вот Михаил Нагмитович Ачиров недавно тоже свой отметил 85 лет. И многие, ну и Сергей Дашнимаевич на кафедре у нас работал. То есть сегодня мы вот приняли как бы эстафету и выпускаем для общеобразовательных школ на педагогические темы вестник ВГУ «Образование, личность, общество». Много говорили о том, что в годы Ивана Александровича много делалось для укрепления материально-технической базы.
Вот я бы хотела нашим студентам обратиться, чтобы вы ценили сегодня, в каких аудиториях мы учимся, да, какое у нас есть оборудование. Вот если вы помните, у нас тогда была знаменитая 45-я аудитория, где проходили лекционные занятия, и вот задник, так скажем, да, был вот такой. И вот смотрите, через вот это в 82 году, это наш выпуск факультета иностранных языков, 252 группа, 25 дам и один мужчина у нас закончили Ильяс, и к чести 90% моих однокурсников работают в школе, и многие по сей день. А уже в 1986 году в этой же аудитории вы видите вот два повешенных телевизора. Да? Вот мы говорили о том, что укреплялось ТСО, вот такая аббревиатура, которая сегодня нашим студентам, наверное, ни о чем не говорит, технические средства обучения. Вот это своеобразное было укрепление, когда вот в мастерской ИПФ ведет занятия наш Геннадий Александрович Корытов. Тоже перечисляли, сколько было построено. И, наверное, самым замечательным или примечательным для студентов было вот строительство главного корпуса нашего института и двух общежитий. Вот нам, выпускникам начала 80-х, пожить последние 2 года в новом общежитии, вот в 4-5. И многие в качестве отделочников поработали как раз на строительстве и доведении вот этих корпусов. Тоже, наверное, студентам сегодня ни о чем не говорит такая аббревиатура, как ФОП. Тогда всем было известно факультет общественных профессий. Тоже получил очень широкое распространение. Если, например, в 1973 году, когда только началась, там обучалось 700 человек, то уже в 1981 более 1250. И важной составляющей как раз было создание нашего ансамбля «Байкальские волны». И вот посмотрите, первые фотографии, когда наш ансамбль создавался, и сегодня мы все гордимся теми постановками, которые вот сегодня мы увидели, да, и вот уже знаменитый танец Никеры, который стал визитной карточкой нашего ансамбля. То есть в целом подготовка учителей БГПИ и БГУ велась очень активно. То есть в 60-е годы 383 выпускника, в 80-е годы 549, и за последние 5 лет количество выпускников уже составило более 2000. Сегодня по педагогическим специальностям у нас в университете обучается свыше 1000 человек по очной и заочной формам обучения. В целом надо сказать, что благодаря работе предшественников, всех тех, кто создавал славную историю нашего университета, годам правления Ивана Александровича, мы сегодня имеем созданную в БГУ систему непрерывного педагогического образования, когда можно вот зайти в педколледж по 2 профилям, учиться в бакалавриате по 4 направлениям, в магистратуре по 8 профилям, учиться в аспирантуре по 3 тоже направлениям и защититься собственным диссертацией. Поэтому мы точно знаем, что знание прошлого помогает разобраться в настоящем и предсказать наше будущее. И позвольте в заключение еще раз сказать спасибо Ивану Александровичу, всем, кто вместе с ним работал, за то, что вы создали нам такой фундамент, который позволяет нам сегодня с оптимизмом смотреть будущее и обеспечивать поступательное движение нашего университета. Спасибо. Спасибо. Спасибо, Елена Максимовна. Мы приглашаем магистранта 1-го курса исторического факультета Алексея Максютова с докладом Иван Александрович Бутудаев, участник Великой Отечественной войны. Здравствуйте, уважаемые гости, ветераны, преподаватели и студенты Бурятского государственного университета имени Дажибазарова. В год
нашего 90-летия его студенческая семья, студентов БГУ, глубоко погружена в мероприятия по истории родного университета. Они оставляют после себя массу впечатлений и накладывают на каждого из нас неотводимый отпечаток, связанный со студенчеством. Возникает своеобразная культура, а культура всегда опирается на опыт прошлого. Именно поэтому в процессе формирования социокультурных стереотипов большое значение приобретает память о событиях и, безусловно, о людях, которые в этих событиях участвовали, делали историю. В данном контексте для вуза значимое место всегда занимают люди, которые его возглавляли. Они нередко как раз-таки и становятся объектами коммеморации. Вот так вот у нас на стене главного корпуса Бурятского госуниверситета расположена мемориальная доска, посвященная ректору БГПИ Ивану Александровичу Батудаеву. Так вот, в глазах людей, перешагивающих порог нашего вуза, одно культурно-историческое представление гармонично дополняется и закономерно синтезируется с другим. Однако биография Ивана Александровича – это, конечно, значительно объемный материал, нежели тот, который можно было уместить на мемориальной доске. Его жизни посвящены разные научные труды, в частности, они говорят нам о его общественной деятельности, научном призвании, о его работе в нашем вузе. Однако есть в судьбе Ивана Александровича Батудаева период, который может быть несколько в меньшей степени подвергся специальному изучению, а он является при этом важнейшим этапом жизни этого человека, и как и в истории нашей страны, период военных лет, время участия в борьбе за мир на земле против японского милитаризма. Особое внимание хочется уделить данной теме, осознавая ее гражданскую значимость в современных условиях, фундаментальное место памяти о Великой Отечественной войне в ценностной структуре российского морально-политического просвещения молодого поколения. Затрагивая биографию ветерана, конечно, нельзя избежать мысли о том, какое значение имеет для людей мир на земле. Своей судьбой советские солдаты, павшие и живые, объяснили потомкам, что мир – это жизнь человеческая во всем многообразии ее проявлений. Самое дорогое, что есть на свете. Это возможность счастливого и благополучного будущего, возможность творчества, возможность созидания. Именно этого хотели лишить нас, наш народ, нацистские преступники и японские милитаристы более 80 лет назад. И советские граждане понимали это еще до того, как агрессоры переступили границы СССР. Понимал это и юный Ваня Батудаев. Еще в ноябре 1938 года на собрании в сельском клубе будущий ректор нашего университета выступил перед зрителями с докладом о международном положении. Присутствующих тогда очень интересовал вопрос о возможном нападении на Советский Союз с Японией. К тому моменту прошло только несколько месяцев, как войска Красной Армии блистательно разгромили самураев у озера Хасан. Тем не менее, уже было ясно, что разжигатели войны и теперь вряд ли откажутся от своих коварных планов захватить советский Дальний Восток. Вскоре эти опасения подтвердились. Солдатам РККА пришлось прийти на помощь Народно-революционной армии Монголии в битве у реки Холхенгол. Но еще до этих событий на вопрос земляков о грядущей схватке с агрессором в ноябре 1938 года школьник Иван Александрович Батудаев выразил глубокую уверенность в том, что советские люди разобьют любого противника, который посмеет посягнуть на свободу и независимость советской страны. Вдохновенные слова Ивана Александровича внушили собравшимся оптимизм, свидетельством чего было совместное исполнение песни «Если завтра война». Как комсомольский активист и как патриот Иван Александрович Батудаев понимал, что опасения советских людей не были напрасны. Милитаристы разных стран вели подготовку к мировой войне уже не один год. И это хорошо демонстрирует данный слайд. На нем лишь 16 ключевых событий, которые со всей очевидностью демонстрируют проведение целенаправленной агрессивной политики странами оси Берлин, Токио и Рим в 1930-е годы. Напомню, что в это же время
призывы Советского Союза о создании системы коллективной безопасности в Европе не находили поддержки у западных стран. 1 сентября 1939 года Третий рейх атаковал границу Польши. Началась Вторая мировая война, все ближе подбиравшаяся к границам Советского Союза. И все вот это вот происходило на глазах у Ивана Александровича и его поколения. Воспитанные на идеалах справедливости и любви к родине, молодые люди тогда осознавали смертельную опасность для своей отчизны и готовились стать ее защитниками. Так, Иван Александрович с нетерпением ждал призыва на военную службу и, как здесь уже несколько раз говорили, действительно приписал ради этого себе в военкомате 1 год. Повестка пришла в октябре 1940 года, и вскоре вчерашний школьник бурят Иркутской школы оказался в Приморье, близ озера Ханка. Он был зачислен красноармейцем 1-го отделения саперного эскадрона 8-й кавалерийской дивизии 1-й краснознаменной армии. За период срочной службы рядовой Бодудаев зарекомендовал себя как дисциплинированный и исполнительный солдат. Советским людям война была не нужна, но когда она началась, наш народ мужественно вступил в смертельную схватку с агрессорами. Зная о коварных планах японского государства, карту, которую вы можете видеть на данном слайде, руководство страны приняло решение оставить в состоянии полной боевой готовности несколько армий на Дальнем Востоке. В составе одной из них находился и Иван Александрович, искренне сожалея, что не может с самого начала войны лично отразить гитлеровскую агрессию против СССР. Он неоднократно просил командование отправить его на фронт, однако было рекомендовано командировать на учебу бойца в Хабаровское военно-пехотное училище. После окончания этого училища Бодудаев в звании лейтенанта вернулся в Приморье, где был назначен командиром взвода 211-го стрелкового полка 22-й стрелковой дивизии. Под руководством своего совсем молодого, 22-летнего лейтенанта этот взвод вел основательную подготовку к ведению боевых действий, уверенно занимая на соцсоревнованиях в рамках дивизии высокие места. Как известно, военных событий крупных до 1945 года на Дальнем Востоке не было. Тем не менее, вооруженные силы Советского Союза постоянно были готовы дать отпор врагу, надежно охраняя государственную границу в этом регионе. Кроме того, в конце 1943 года на Тегеранской конференции Советский Союз согласился помочь союзникам в борьбе с Японией после завершения боевых действий в Европе. Выполняя свои международные обязательства, наша страна 9 августа 1945 года начала наступление на позиции японцев. Это событие Иван Александрович Бодудаев встретил с душевным подъемом. Надежды на окончательный разгром разжигателей войны означали скорое наступление мирной жизни, ее полное торжество в мировом масштабе. Его первая краснознаменная армия входила тогда в состав Первого Дальневосточного фронта, а ее непосредственным командующим был герой Советского Союза Афанасий Павлентьевич Белобородов. Согласно плану кампании, армия Белобородова должна была нанести главный удар в общем направлении на Мулин и к исходу 3-го дня наступления преодолеть 30-километровую горно-таежную полосу, на 8-й день овладеть городом Мулин, а сильным передовым отрядом занять Ленков и к исходу 18-го дня операции главными силами выйти на рубеж реки Мудамтян севернее одноименного города. Здесь как раз на данном слайде вы видите боевой путь Ивана Александровича, его как раз таки легендарный поход в Маньчжурию в составе 1-й краснознаменной армии. Первые дни советского наступления были самыми трудными. Войска генерала Белобородова пришлось удалить 18-километровый район тайги, пересеченный болотами, речушками и ручьями. Особенно трудно было прокладывать путь для артиллерии, делать переход с пулеметами, которые приходилось помимо амуниции просто нести на себе под проливным дождем.
Тяжелые походные условия не сломили стойкости советских солдат, и передовой отряд 26-го стрелкового корпуса, в состав которого входили 22-я дивизия, уже вот 11 августа, операция началась 9, а уже 11 августа, пройдя 40 километров пути, сходу овладели городом Мулин. Это был первый крупный населенный пункт, получивший освобождение от японских захватчиков, усиление солдат из взвода Ивана Александровича Бакудаева. Взятие Мулина открывало первой краснознаменной армии дорогу на Муданзян. Это был сильно укрепленный город. Японцы возвели здесь железобетонные доты, взорвали мосты, создали вокруг города оборонительные обводы. Понимая, что потеря Муданзяна допустит Красную армию вглубь Манчжурии, противник принимал все меры, чтобы удержать его, и в ходе боев оказывал отчаянное сопротивление. Можно сказать, что упорные бои шли за каждый дом. Однако к вечеру 17 августа при поддержке авиации город был взят войсками Красной армии. В этом бою под шквальным огнем противника оказался взвод Ивана Александровича, сыгравший важную роль в освобождении Муданзяна. В составе своей дивизии его солдаты вышли в тыл и фланг японских войск, что решило исход всего боя. Сам командир Батудаев, проявляя отвагу и героизм при штурме города, был ранен осколком гранаты в ногу. А позже, 24 августа, командиром 211-го стрелкового полка полковником Левченко был подписан приказ о награждении Ивана Александровича Батудаева боевой наградой за боевые заслуги. Тем временем 26-й стрелковый корпус продолжал успешно освобождать китайский народ от иго японских милитаристов. Утром 20 августа советские войска вошли в Харбин, а 2 сентября 1945 года Японская империя подписала акт о своей безоговорочной капитуляции. Закончилась Вторая мировая война, о чем так мечтал Иван Александрович Батудаев. За свои заслуги в разгроме милитаризма в Азии он был награжден медалью за победу над Японией. Как и у многих фронтовиков, военная служба Батудаева на этом не закончилась. Он еще полгода проходил курсы усовершенствования офицеров пехоты в Комсомольске-на-Амуре, а позже служил помощником начальника 29-го стрелкового полка на Камчатке. И лишь в 1947 году в звании капитана Иван Александрович Батудаев был демобилизован и вернулся домой, в родную семью. Однако этот год, как мы уже знаем, стал для него не только завершением военной службы, но и началом нового жизненного пути, который был связан с поступлением в Бурят-Монгольский государственный педагогический институт, тогда только получивший имя первого бурятского ученого Дажди Банзарова. Исследовать биографию человека задача непростая, ибо, как подчеркивал Юрий Михайлович Лотман, люди каждой эпохи в чем-то похожи на нас, а в чем-то не похожи. На наш взгляд, только учитывая это положение, можно работать с биографией Ивана Александровича. Необходимо подчеркнуть, что Иван Александрович Батудаев – это человек 20 века. Вся его жизнь протекала в рамках этого столетия и в русле тех процессов, которыми жила наша страна. Как величественных, так и трагических. Поэтому биография профессора Батудаева – это еще и история целого поколения людей, которое Иван Иосифович Осинский назвал поколением созидателей. Это эпоха Александра Матросова и Сергея Орешкова, эпоха Зои Космодемьянской и Михаила Паникаха, панфиловцев и молодогвардейцев Краснодона, Виктора Тавалихина и Николая Костыла, эпоха миллионов участников Великой Отечественной войны, к числу которых принадлежит Иван Александрович Батудаев. Людей, которые проявили массовый героизм при защите Отечества, а затем приступили к его послевоенной реконструкции и совершили космический прорыв. Сегодня мы, молодое поколение, нередко задаемся вопросом, как эти люди смогли вынести столь суровые испытания своей эпохи? Как смогли они добиться таких достижений? Задаемся потому, что человек 21 века становится другим, обретает новые ценности и идеалы, а то поколение, очевидцы и участники событий, к сожалению, практически ушло от нас. Оно больше не имеет возможности лично рассказать о своих поражениях и победах. Об этом сегодня чаще говорят учебники истории. Несмотря на это, студенты БГУ,
старается сохранить память о людях, которые оставили неизгладимый след в истории нашей республики. Так, в преддверии 9 мая в 2020 году в ВУЗе проводилась акция «Вечный огонь Победы». Наши юноши и девушки тогда записывали небольшие видеоролики о ветеранах и распространяли их в социальных сетях. Один из роликов был посвящен памяти Ивана Александровича Батудаева. В 2022 году участники студенческого патриотического клуба «Я горжусь» вновь напомнили всем о военной судьбе Ивана Александровича, но теперь посредством публикации клипа на видеохостинге Рутуб. Такой интерес у студентов не случайен. Он вызван тем вопросом, о котором я говорил выше. Подойдя к нему исторически, можно заключить: трудолюбие и любовь, горячая любовь к своей родине, к своему народу постоянно двигали поколением Созидателей, которому принадлежал Иван Александрович Батудаев. Благодаря именно этим жизненным принципам и идеалам он вошел в историю. Спасибо за внимание. Алексей Максутов, студент первого курса магистратуры исторического факультета. Замечательный доклад. И под ваши бурные аплодисменты мы провожаем наших почетных гостей в почетные места в зал и продолжаем наше торжественное собрание. Давайте еще раз поблагодарим наших докладчиков за содержательные, хорошие, разного направления доклады. Именно таким был Иван Александрович Батудаев. Ну а мы переходим к официальной протокольной части и разрешите пригласить заместителя председателя Улан-Удэнского городского совета депутатов Белоусова Анатолия Евгеньевича. Уважаемые участники торжественного собрания, от имени Улан-Удэнского городского совета депутатов разрешите поздравить с вековым юбилеем ректора БГБИ Ивана Александровича Батудаева. На самом деле очень важное событие сегодня происходит. Человек, который внес большой вклад в науку, образование, культуру Республики Бурятия. Человек, который сделал и очень много построил для Бурятского государственного университета. Сказать огромное спасибо коллективу ВГУ, который не только хранит, но и развивает те традиции, которые были заложены ректором Иваном Александровичем. Пожелать творческих успехов, пожелать сделать большой вклад в копилку образовательного потенциала Республики Бурятия. Пожелать вам здоровья, удачи и чтить, и помнить, потому что память – это самое важное, что у нас с вами есть. Пока мы помним, жив человек. А таких людей, который внес столько полезного и нужного, необходимо, конечно, помнить. Потому что когда я был студентом, к сожалению, мы этих знаний не получали. Поэтому вы сейчас, студенты, имеете небольшую возможность знать, кто руководил нашими университетами. Еще одну традицию внес Иван Александрович, как депутат Верховного законодательного органа Республики Бурятия, что все ректора входили в высший законодательный представительный орган. Поэтому эту традицию, Владимир Владимирович, надо продолжать. Спасибо. Спасибо, Анатолий Евгеньевич. Да, аплодисменты, дорогие друзья. У нас приветственный адрес Улан-Удэнского городского совета депутатов. Ну а мы продолжаем. И для вас выступает студия спортивного бального танца «Эффект» с номером «Венский вальс».
Батудаев обладал ценным качеством, умением вести коллектив, увлечь его, держать в состоянии постоянного поиска, интеллектуального напряжения. Преподаватели тех лет помнят, с какой активностью, энтузиазмом, соревнуясь друг с другом, факультеты и кафедры занимались техническим переоснащением учебного и научного процесса. Разрешите предоставить слово и пригласить преемника Ивана Александровича Батудаева, доктора педагогических наук, профессора, первого ректора Бурятского государственного университета Степана Владимировича Калмыкова. Я, наверное, долго говорить не буду, потому что очень серьезные доклады, вступления прозвучали. Я расскажу, как в свое время я шел под уроки, чтобы стать директором вуза. Конечно, для этого мне не надо повторять доклад профессора Синского, потому что я тоже профессор и тоже Синский. Я вспомню только 2-3 случая из моей жизни. 71 год. Годом раньше я закончил наш факультет, естественно, с отличием. Поступал в аспирантуру в Москве и оказался в Вилке, так называемая Вилка. Хорошо сдал экзамены, но меня не принимают, потому что или мне надо было в тот же год поступать, год окончания, или через 2 года, имея 2 года трудового стажа. А я поехал через год. И вот никуда. Сдал экзамены хорошо, к удивлению присутствующих конкурентов моих. И хожу по Москве, заглянул в ГУМ. Знаете, да, кто-то постарше был? Такой популярный магазин был, куда мы забегали, если была возможность. Видели очередь, становились сразу в конец, потом узнавали, что продается. Зашел, хожу, смотрю, и вот сейчас называется бутик. Смотрю, знакомый силуэт там. Узнал Иван Александрович. Стоит 71 год. Ну, я так, конечно, не мог тогда догадываться, что он для своих дочерей в ГУМе что-то подбирает для дома. Я его увидел, настолько обрадовался, что схватил его и из очереди вытащил. Я говорю: Иван Александрович, мне надо помочь. Он говорит: в чем? Ну вот, я сдал экзамен в аспирантуру и оказался в таком положении. Немедленно Иван Александрович отреагировал. Завтра вот там-то в Министерстве просвещения встречаемся. Когда я пришел, он переговорил. Иван Иосифович помнит даже эту, наверное, фамилию Набатникова, Марина Николаевна, да? Свел меня с ней, такой опытный. Она раз подготовила бумаги, и я оказался в аспирантуре. Это был первый шаг на пути к ректорству. Закончил аспирантуру, защитился, приехал, жилья нет в Улан-Удэ, живу в общежитии. И вот сегодня много говорили об этом здании. Как строился, почему было холодно, почему система полностью не работала сразу же после сдачи как бы нового объекта. Очень просто. На 2-м этаже, студенты, наверное, не знают, преподаватели, сотрудники знают. На 2-м этаже был у меня кабинет небольшой, где я работал в качестве лектора много лет. Вот не поверите, этот кабинет, этот ректора, мне достался по наследственности. Бывает такой ректором по наследственности. Почему? Потому что в этом кабинете, когда я строилось это здание, в этом была сторожка. Там дежурили те, кто охраняли этот объект. И в числе одних из сотрудников неведомственной охраны была моя мать.
И я периодически заменял ее, естественно, охранял этот объект. И часто получалось так, что в конце недели приезжали машины, это же конец 70-х, 80-е годы, и вывозили с этого объекта куда-то что-то, материалы. Я приходил, спрашивал, откуда приехали, почему вы возите? Цемент, кирпич и прочее. А там, как правило, стоял прораб или кто-то из мастеров. Сам Владимирович это хорошо знает. И они мне говорили, на другой объект не волнуйтесь. Вы идите в свою сторожку и сидите. Ну и последнее, что я хотел бы сказать. Иван Александрович обладал достаточно хорошим юмором. Вот здесь есть сауна рядом с спортивным маленьким нашим залом в первом корпусе. Как-то, будучи заведующим кафедрой, я пришел к Ивану Александровичу и говорю: Иван Александрович, вот я везде езжу с ребятами, спортсменами, вижу, нужны современные условия для отдыха. Что хочешь? Я говорю, хочу построить сауну. Вот там есть место. Иван Александрович сидел за столом, очень озаботился и говорит: вот, Степан Владимирович, ты вот заведующий кафедрой, кандидат наук, но, видимо, еще не различаешь, что такое пединститут и что такое баня. Я говорю: Иван Александрович, различаю, но надо. Ничего, денег нет, не разрешаю. Кое-как я его уговорил, говорю: денег не надо, сами построим. Построили. Каким образом? В это время заканчивалось строительство блока Б, да, Александр Владимирович? Спортивный зал. И здесь заканчивалось тоже строительство. Материала было много, но почему на другой объект этот материал немножко не перетащить? И вот студенты нам помогали перетащить все туда. Мы построили все без денег. Когда все закончилось, когда все заработало, Иван Александрович стал одним из постоянных посетителей этой сауны. И он пришел к выводу, что надо оплатить тем, кто работал. Вот преподавателям, которые работали, он оплатить. То есть вывод. Ребята, студентам обращались. Вот ректорами становятся не всегда те, кто где-то вот что-то. Надо хорошо учиться, надо иметь цель. Условно говоря, в конце 70-х, в начале 80-х, как вы поняли, я уже присматривался к этому кабинету. Понимаете? Вот надо иметь волю, целеустремленность, и вы всего добьетесь. Ну, а я всех присутствующих поздравляю с столетием Ивана Александровича. Единственное, как некий историк образования высшего в нашей стране и в мире, могу выразить сожаление, что, к сожалению, в России очень поздно начали организовываться университеты. Самый старый университет у нас считается Московский университет имени Ломоносова, хотя на самом деле не совсем так, но это другой вопрос. Вот я был в университете, которому 800 лет, 700 лет. И многие не знают, что в Азии были свои университеты, организованные не позже, чем, скажем, Кембридж, Оксфорд. Вот в 1278 году Хубилай хан в городе Хамбалык, нынешний Пекин, открыл университет в 1278 году. Но этот университет отличался от европейских и арабских университетов. Чем? В первую очередь тем, что в этом университете была очень большая доля естественных наук. Химия, медицина, астрономия и так далее. В европейском университете доминировала гуманитарная составляющая. Физика, химия Европейского университета появилась только в 16-17 веке.
Поэтому я хочу пожелать нашему университету такого уверенного движения вперед. Общество, страна развивается только тогда, когда хорошо действует университет и университетское сообщество. Спасибо. Спасибо, Степан Владимирович. Иван Александрович Батудаев, как было упомянуто раньше, родился 12 ноября 1921 года в Улусе Каха Осинского, в прошлом Боханского Аймака Иркутской области, в семье Башена Батудаевича Батудаева и Тариши Андреевны Башкуевой. И к нам сегодня приехали земляки Ивана Александровича. Разрешите предоставить слово и пригласить на сцену Эдуарда Аркадьевича Задонова, депутата Осинской районной думы, и Виктору Валерьевичу Анганову, председателя Осинско-Боханского землячества. От вашей бурной аплодисменты. Здравствуйте, собрание. Уважаемый Алдар Валерьевич, уважаемый Степан Владимирович, для меня очень большая честь присутствовать на данном мероприятии. Мы тоже осинские, как сказал Степан Владимирович, привезли горячий привет с малой родины Ивана Александровича, деревни Каха Осинского района. Ну, как было уже сказано по биографии Ивана Александровича, в биографии Ивана Александровича есть на самом деле история нашей страны, история нашего государства. Можно? Я приехал не один, со мной старейший учитель Кахинской долины Мария Александровна Хойрова. Иван Александрович Батудаев на самом деле был еще и одноклассником моей бабушки. Бабушка очень много про этого человека рассказывала, говорила, что это был очень непоседливый мальчик, но учился в классе лучше всех. Разрешите мне сейчас зачитать приветственный адрес. Уважаемый Алдар Валерьевич, от всей души поздравляю вас со столетием со дня рождения Батудаева Ивана Александровича. Вы приложили огромные усилия, чтобы увековечить память и славу Ивана Александровича. Уверен, что это оставит неизгладимый след в памяти жителей Осинского района. Пусть этот юбилейный год объединит коллектив университета в стремлении продолжать заложенные вашими предшественниками традиции и станет стартом для новых свершений. От всей души желаю вам крепкого здоровья, благополучия, процветания и новых достижений. С уважением, мэр Осинского муниципального района Виктор Михайлович Мантыков. Работы нашей художницы Любови Бельтаковой и с удовольствием передаем Алдару Валерьевичу. Я хочу обратиться ко всем. Раз. Я хочу обратиться ко всем сегодняшним студентам, будущим студентам нашего государственного университета, профессорско-преподавательскому составу, всех поздравить с таким знаменательным событием и пожелать, конечно, творческих успехов, чтобы наш
альма-матер, так скажем, наш университет всегда был в числе первых в нашей стране. Будьте активными, такими же, как наш знаменитый земляк, наш Иван Александрович, славный сын Кахинской долины. И чтобы стать учителем, чтобы его помнили. Учитель, сколько надо любви и огня, чтобы слушали, чтобы верили, чтобы помнили люди тебя. Считаю, что память, пока память жива, жив и человек. Надеюсь, что будущие поколения тоже будут помнить такого прекрасного человека, как Иван Александрович Батудаев, великого сына земли бурятской. Добрый день, уважаемые студенты, гости, уважаемый Алдар Валерьевич, участники торжественного собрания. От Совета Осинско-Пухонского землячества примите слова искренней благодарности за это мероприятие, которое вы провели, посвященное столетию нашему земляку, уроженцу Осинского района Ивану Александровичу. Мы, выходцы из Осинского района, гордимся своими земляками, и для нас Иван Александрович, конечно, является одним из таких главных примеров, потому что в свое время, в 1993 году, Иван Александрович был самым первым председателем нашего Осинско-Пухонского землячества Республики Бурятия. И до сих пор заложенная им и его соратниками ту любовь к малой родине, которую он привил своим землякам, живущих в Улан-Удэ, мы несем высоко поднятой головой до сих пор. И еще с 90-летием создания Бурятского государственного пединститута, ныне самого крупного вуза Республики Бурятия, тоже также поздравляем всех студентов, весь коллектив БГУ, Бурятского госуниверситета и ректора Алдара Валерьевича. Спасибо. Желаю всем процветания и дальнейшего развития. Спасибо. Давайте еще раз бурные аплодисменты мы проводим наших уважаемых гостей, земляков Ивана Александровича. Как мы услышали ранее, есть школа имени Ивана Александровича Батудаева. И у нас сегодня в гостях находится заместитель директора школы по учебно-воспитательной работе. Мы приглашаем Марию Михайловну Вахрушкину. Под бурные аплодисменты. Я представитель Кахинской средней школы имени Ивана Александровича Батудаева. Хотелось бы сказать, что для нас большая честь носить имя такого выдающегося ученого, как Иван Александрович Батудаев. И всем присутствующим пожелать здоровья, счастья и мирного неба над головой. Спасибо за внимание. Спасибо, Марина Михайловна. Ну, а ваших учеников мы ждем в сценах нашего альма-матера, поступайте в наш университет. Разрешите продолжить и пригласить на эту сцену профессора Бурятского государственного университета Бадоева Николая Васильевича. Николай Васильевич. Здравствуйте, дорогие коллеги, дорогие студенты. Вначале я хочу сказать, что позвонил Мархаев, депутат Государственной Думы Мархаев Вячеслав Викторович, извинился, что не может присутствовать на этом заседании. Поздравляю коллектив университета, поздравляю всех родственников с юбилеем Ивана Александровича. Ну, уже говорили, что Иван Александрович стал коммунистом во время Великой Отечественной войны и оставался до последних лет неким пламенным коммунистом. Спасибо, Вячеслав Михайлович.
Теперь я хотел бы поблагодарить ректора ВГУ Алдара Валерьевича, коллектив, который принял решение наградить меня этой медалью, юбилейной медалью. Спасибо большое. Я всегда с теплотой, с огромной теплотой вспоминаю годы работы в Бурятском государственном университете. Очень скучаю по химическому факультету, по нашему дружному ректорату. И, конечно, благодарен судьбе, что мне пришлось работать под руководством такого талантливого человека, как Степан Валерьевич Калмыков. Что касается тем сегодняшнего заседания, столетия Ивана Александровича, я уже в фильме говорил, что Иван Александрович был человеком достаточно простым, вышел из народа, поэтому он никогда ни перед кем не вел себя там как-то заносчиво, люди к нему действительно тянулись. Меня он принял в свою семью, я для студентов, я зять Александровича, женат на старшей его дочери. Как говорят, безнадежно и счастливо женат 40 лет. И он был достаточно простой человек, общался и с уборщицами БГПИ, дворники там ему здоровались, он с ними все время останавливался. Я приходил сюда в гости, когда бывал. И вот идешь, значит, по Улан-Удэ вместе с ним, кто-то останавливает, разговаривает, здоровается, ты стоишь и ждешь. Это первое. Но меня принял как родного сына в свою семью. Еще хочу сказать один такой. Был дружелюбный, рассказать такой эпизод. После того, как мы поехали с женой, с Лидией работать в город Кемерово. Туда меня направило Сибирское отделение Академии наук СССР. Я принимал участие в организации Института угля в городе Кемерово. Ну и вот у нас родилась дочь, семья делегировала Василину Санну в Кемерово сразу же. И мы ждали, что к нам приедет Иван Александрович. Он должен был после командировки в Москву, значит, возвращаться уже через Кемерово в Улан-Удэ. И вот уже самолет прилетел, позвонили, самолет приземлился, его нет и нет, ну как-то так. Я с дочерью на руках вышел во двор ждать, значит, ну так высматриваю такси, нет машины. И вдруг, значит, подъезжает такая большая черная машина, выходит Иван Александрович, со всеми прощается, машина уезжает, мы заходим, он рассказывает. В Москве на вылете в Кемерово, значит, он познакомился с космонавтом СССР Алексеем Леоновым. Потом они летели до Кемерово, там 5 часов, рядом сидели, разговаривали. Ну и говорит, а потом началось самое, почему он опоздал. Леонова, естественно, встречал обком партии, всех пассажиров держали в самолете. Леонова и Ивана Александровича, значит, вывели и завели в зал для приема там VIP-делегации. Ну и там, естественно, значит, быстро, говорит, как только позволили приличие, уехал оттуда, но отдали вот эту черную полностью машину, чтобы он добрался до места, не на такси. Мы с ним много общались, много беседовали, в частности, про КПСС. Это было в 90-е годы, там было такое сложное время для нашей страны. Вот, о роли КПСС, о роли Ленина, Сталина. Много беседовали. Я думаю, что мне было действительно тяжело с ним спорить, поскольку вот у него такие были, значит, работы в аспирантуре, там, реформирование, другие работы связаны как раз с тем, как надо меняться как коммунистической партии в зависимости от вызовов времени. Ну а так еще мне хотелось бы сказать, что у него было
безмерное чувство долга. Не знаю, с чем это. Безмерное чувство долга. Он работе всего себя отдавал. Все время о работе, все время нацелен, все время о своем педагогическом коллективе. Повезло, что у него было чутье на кадры. Он подбирал себе хороших заместителей. Вот Иван Александрович был его проректором, Алена Бадмаевна, да, вот, Александр Дамгинович, ну и наш дорогой Батарзан Абазарович, так, тоже, значит, много. Ну и Степан Владимирович назначил заведующим кафедрой, я думаю, тоже хороший был ход. И нацеленность, и вот работа с кадрами, мне кажется, умение работать с кадрами позволило сделать так много для создания вот этой базы, для потом организации университета, классического университета. Хотел бы обратиться к студентам, что надо действительно, вот кого не спросишь из старших, самые лучшие годы – это годы студенчества. Но, как правило, объясняется, были молоды, веселы, беззаботны. Но я хочу добавить, что годы студенчества – это годы, когда ты учишься. А учиться – это самое хорошее, что может быть у человека. Когда он учится, становится умнее, сильнее, опытнее. Учиться надо всю жизнь. Да продлятся ваши годы в этой учебе. Хочу пожелать Бурятскому государственному университету дальнейшего процветания, роста, движения вперед, вверх. Всего самого доброго. Спасибо, Николай Васильевич. Николай Васильевич, доктор химических наук, профессор биоорганической химии, главный научный сотрудник Института биомедицинской химии. Работал с 1997 по 2004 годы в нашем университете, заведующим кафедрой органической химии, затем проректором по научной работе и был деканом химического факультета. Аплодисменты, пожалуйста. И под ваши аплодисменты мы приглашаем корпус деканов и директоров нынешних во главе с директором Института непрерывного образования Мариной Геннадьевной Цыреновой и директором педагогического института Ниной Жамсовной Накбаевой. Под ваши бурные аплодисменты. Дорогие друзья, коллеги, ветераны, студенты, вот сегодня уже в докладе прозвучало, что память – это самое замечательное, то, что остается после нас. Год 90-летия Бурятского государственного университета, год 100-летия Ивана Александровича Батудаева. Лично я поступала в университет, когда ректором университета был Иван Александрович Батудаев. Закончила университет, он нам вручал красный диплом, поэтому есть такая историческая память. Но мы тут посовещались с деканами, подумали и решили, что один из важных, кто будет нести память Ивана Александровича Батудаева, это школа. Поэтому мы решили сделать подарок сегодня школе. Нет, даже так же признаться. Прошу прощения. Можно сюда? Прошу прощения. Заместителя директора. Мы приготовили от деканов корпуса приветственный адрес, где мы отмечаем, что мы хотим, чтобы ваши выпускники стали нашими студентами. И самое главное, мы составили все пароли, адреса и явки, чтобы вы могли обращаться за помощью, и мы, чтобы могли оказать вам посильную методическую помощь вашим ученикам и вашей школе. Вот это вам, с паролями, адресами, явками, это вам, вашу библиотеку. Это все деканы собрали книги, пособия, методички, чтобы вам было проще учиться. И от Института непрерывного образования подарочный сертификат на обучение на курсах повышения квалификации. Срок годности 4 месяца. И, как я уже говорила, у нас есть сегодня успешно функционирующий сетевой университетский образовательный округ, и мы приглашаем вас принимать участие во всех его мероприятиях и выдаем сегодня вам свидетельство участника сетевого университетского образовательного округа.
Поэтому, коллеги, мы считаем, что в округ входит школа имени Ивана Александровича Батудаева, и это будет достаточно память о нем, а мы как преемники этой исторической эстафеты. Всего доброго. Спасибо большое. Мы не раз слышали сегодня имя Власталины Александровны Панзаревой. Действительно, это супруга Ивана Александровича, также посвятила свою жизнь делу образования. 22 года проработала в ПГБИ. За долгую плодотворную работу Власталина Александровна Панзарева была награждена знаком «Отличник народного просвещения». И с особым удовольствием разрешите пригласить на сцену старшую дочь Ивана Александровича, кандидата экономических наук, доцента Лидию Ивановну Батудаеву. Лидия Ивановна 6 лет работала заведующей кафедрой экономики на факультете экономики и управления БГУ. В настоящее время Лидия Ивановна работает на кафедре политической экономики и истории экономической науки в Российском экономическом университете имени Плеханова. Награждена нагрудным знаком «Почетный работник высшего профессионального образования Российской Федерации». Здравствуйте, дорогие земляки, преподаватели, сотрудники, студенты, аспиранты, родные и друзья, кто пришли сегодня на это торжественное заседание. Мне очень приятно присутствовать здесь, в этом зале, на этой сцене, слышать такие прекрасные слова о моем папе. И я хочу сказать от имени, наверное, всей нашей семьи, что мы убеждаемся, что память о папе в стенах университета жива, она очень хорошо, красиво, можно сказать, сохраняется, пестуется. И тот вклад или тот труд, который вложил папа в создание материально-технической базы университета, он, я вижу, не пропал даром. Здесь все поддерживается и улучшается, прирастает новыми площадями, новыми функциями университета, и это очень замечательно. Потому что мне хотелось бы отметить, что относительно уже папы, что вообще все руководители делятся в теории управления на два типа. Те, кто являются новаторами, которые могут зажечь, увлечь, выдвинуть идею, реализовать ее и уйти в сторону. А второй тип руководителей – это те, которые могут все это дело поддерживать, сохранять, пестовать, взращивать и так далее. Вот в отношении папы можно сказать, что в нем очень так талантливо, очень органично сочетались оба эти свойства. Потому что его мечта о том, чтобы в республике росла плеяда грамотных педагогических кадров, которые могли бы нести доброе, вечное в массы, до самых, как говорится, до глубинок нашей республики, и не только в самой республике, но и за ее пределами, эту мечту он фактически воплощал всю свою жизнь. И то, что мы видим сейчас, да, и впоследствии, конечно, при нем это все продолжало работать. Вот эти технические средства обучения, я помню, вот эти телевизоры, которые висели в аудиториях, создавался, по-моему, назывался даже телевизионный центр педагогического института. Это все работало в свое время, это было определенной такой новинкой, неким таким креативным началом, которое начиналось именно в стенах педагогического института. Сейчас, конечно, возможности уже новые, технические возможности тоже расширяются, и вот приятно видеть, что все это, то, что было в свое время заложено, оно не было растеряно. Более того, оно развивается, приумножается, и я думаю, и впредь это все будет также сохраняться. Поэтому я хотела бы тоже обратиться к студентам, присоединиться к тем призывам, которые уже прозвучали с этой сцены, о том, что тот багаж знаний, который вы получаете в
студенческие годы, которые вы потом приумножаете, это тот капитал, который у вас никто никогда не отнимет. Он всегда останется с вами. Можно потерять, как сейчас говорят, недвижимость, финансовые средства и так далее и тому подобное. Яхты, машины и прочее, у кого какая фантазия. А вот те знания, которые вы приобретаете и которые вы приумножаете, они всегда будут с вами. Успехов всем в этих трудах и чаяниях. Большое спасибо. Спасибо, Лидия Ивановна. Но мы приглашаем директора Института экономики и управления. Да, конечно. Добрый день. Лидия Ивановна работала в нашем Институте экономики и управления в годы становления в 1998 году. И наши коллеги помнят Лидию Ивановну как очень принципиального, ответственного работника. И сегодня пришли выпускники, которые помнят Лидию Ивановну, Ирина Сергеевна, ну и находятся в зале. Поэтому мы поздравляем вас с юбилеем вашего папы. Аплодисменты, друзья. Спасибо большое. Дирекция Института экономики и управления выпускника. Ну а мы приглашаем на сцену младшую дочь Ивана Александровича, Еласарина Александровна, кандидата медицинских наук, доцента Татьяну Ивановну Батудаеву. Вот уже 19 лет Татьяна Ивановна является заведующим кафедрой терапии медицинского института нашего университета, имеет высшие врачебные и квалификационные категории по специальностям терапии и ревматология. Почетное звание заслуженный врач Республики Бурятия. Спасибо. Так, на заметку, я работаю заведующей кафедрой 22 года, 2000-го, немножко уточню. Значит, дорогие коллеги, ребята, студенты, магистранты, аспиранты, уважаемые корпус, как говорится, наших руководителей во главе с Алдаром Валерьевичем, дорогие ветераны. Мне очень приятно сегодня присутствовать вот на этом собрании. Действительно, совершенно замечательное событие сегодня произошло в стенах Бурятского государственного университета. И вот мои родственники, да, и, собственно говоря, уже упоминали то, что сохранение памяти это дорогого стоит. Поэтому я хочу поблагодарить в первую очередь ректора университета Алдара Валерьевича Дамдинова. Я думаю, наверное, с его легкой руки, да, вот сегодняшнее мероприятие приобрело такую значимость все-таки. Хочу поблагодарить проректора по науке Маглуеву Викторию Владимировну за то, что она тоже, в общем-то, вот как раз с ней непосредственно мы работали, общались, да, и вот вынесла, наверное, на своих плечах подготовку к сегодняшнему мероприятию, поэтому огромное спасибо, значит, руководству нашего университета за то, что мы сегодня провели такое собрание. Я бы хотела сказать, что мой отец действительно хотел быть, наверное, учителем, преподавателем, наверное, всегда. Значит, вот сегодня прозвучал доклад о его военных, да, заслугах, как он действительно 7 лет отдал советской армии, да, Красной армии, советской армии, и демобилизовался только в 1947 году. И тут просто хочу такой момент добавить, да, что на самом деле, пройдя такую школу армии, да, будучи кадровым военным, закончив пехотное училище, там, звание капитана, будучи, конечно, он мог бы делать карьеру и по военной дальше части, да, наверное, там дальше служить и так далее, да. Но он писал рапорты о демобилизации неоднократно. И эти рапорты все ему возвращались, значит, что с отрицательными
решением, да, что он должен дальше служить в армии. И в 1947 году он просто, как говорится, воспользовавшись там знакомством с человеком, который писал этот список, да, попросил его вписать свою фамилию о демобилизации. Таким образом, только ему удалось закончить свою работу, карьеру, скажем так, службу, да, военную. Ну и вот сегодня прозвучало, что не успел он вернуться домой, как, в общем-то, поступил в Бурятский педагогический институт. Ну, таким образом была в дальнейшем реализована его мечта все-таки преподавать и нести, так сказать, светлое, там, доброе, вечное, да, в массы. И вот о себе тоже буквально, я как-то тоже с этой сцены уже говорила, немножко другая аудитория, наверное, была, что когда я заканчивала школу, глядя на своих родителей, которые были педагогами, которые все были в этой работе педагогической, я себе сказала, что я никогда не буду педагогом, потому что это тяжелый преподавательский труд, да, никогда не буду учителем, значит, и поступила в медицинский институт. Потом, значит, естественно, дальше работала, и мне страшно, как говорится, нравилось работать врачом, и я до сих пор продолжаю работать врачом, но я не заметила, как я оказалась в рядах преподавателей Бурятского государственного университета. В 2000 году Сергей Матвеевич Николаев, будучи деканом медицинского факультета, пригласил меня, значит, на должность заведующей кафедрой терапии. Это была кафедра внутренних болезней. И прошло еще там года 2-3, я Степану Владимировичу тогда сказала: Степан Владимирович, вы знаете, я не хотела быть педагогом, преподавателем, да, но даже не заметила как, вот теперь я среди преподавателей университета. И, конечно, сегодня я могу сказать, что действительно, мне кажется, что я тоже, наверное, реализовала и свои возможности, да, то есть я как врач работаю, продолжаю и преподаю в нашем университете. Поэтому на сегодняшний день, конечно, коллектив университета для меня самый родной, самый близкий, да, мой самый главный коллектив. Я еще раз хочу поблагодарить весь коллектив университета за сегодняшнее событие, за память о моем отце. Спасибо. Спасибо, Татьяна. Ну что ж, мы плавно подходим к завершению, и разрешите под ваши бурные аплодисменты пригласить на эту сцену студенческий ансамбль песни и танца «Байкальские самоцветы» с номером «Варенька».
Когда-то известный французский писатель Роже Мартен произнес: «Жить – это значит действовать». Иван Александрович Батудаев это краткое крылатое выражение наполнил глубоким практическим смыслом. Всю свою жизнь он действовал. Выходец из трудовой крестьянской семьи, Иван Александрович прошел славный жизненный путь, внес большой вклад в развитие образования, науки и культуры родной республики Бурятия. Он оставил свой след на земле. И, конечно же, наследие. Наследие – Бурятский государственный университет имени Доржи Банзарова. На этом торжественное собрание общественности, посвященное столетию со дня рождения Ивана Александровича Батудаева, объявляется закрытым. Таким Олзатра, БРТ. До свидания, до новых встреч. Уважаемые коллеги, минуточку внимания. Я думаю, что все-таки у нас торжественное собрание, и я в своем выступлении специально оставил манеру для Павла Владимировича, поскольку идея его была. И уже, на самом деле, первый взнос уже внесен в университет. Есть предложение, все-таки, я думаю, это правильное, установить бюст Ивана Александровича Батудаева перед входом в главный корпус, в сквере, который у нас с вами есть. И сегодня уже мы начинаем на такую работу, в течение года проведем ее при вашей поддержке, наверное, да, коллеги? Нет возражений? Я думаю, что и студенты, и преподаватели, и коллеги, и особенно, конечно же, близкие родственники поддержат такое предложение. Я думаю, что вместе с тем рельефом, который есть, я думаю, что, конечно, нужно сделать и хороший бюст, подготовим его. Я думаю, что самое главное, чтобы помогли организовать вот вокруг него соответствующий гульпак. Да, мы с ПГФ об этом переговорим. Поэтому, как решение нашего общего собрания, я думаю, мы эту позитивную часть включим. Да? Спасибо, уважаемые коллеги, кто поддержал, кто пришел сегодня привести такой замечательный день. Спасибо, Андрей Валерьевич. Ну, еще раз, мы не прощаемся с вами. Мы говорим вам до новых встреч с 90-летием родного университета, со столетием Ивана